Доброго денечка, Сим. Маленькое стадо лошадей побежало. Побежало гулять. Куда это они, Милусенька, там все заперлись? Куда заперлись они? А это вы зачем туда полезли? Дамы с Амстердама, а? Заперлись они туда. Юночка тут, молодец. Не пошла с ним. И ты, молодец, не пошла. Поперлись они туда, куда им не надо. Лазутчики мелкие. Пасмурно у нас пока. Хотя обещают тепло. Но вот пока прям так, как будто бы дождик будет. Кысулька. Кысулька. Ати, звезда бежит. Маленькая звездочка. Ати, господи, все. Все привязали. Это что за малышня бегает, а? Фионка серьезная девчонка. Серьезная девочка как. Ой, а по тягучку делает, ну как настоящая большая взрослая собака. А тебе играть ей надо. Вот так вот мы прыгаем, да? Вот так вот. Вот они. Вот эти колечко тут тоже прибежали, хвост. И убежали. А, все, за кошкой понеслись. Конечно. Понеслись. Косуль, ты их обманула, обдурила, да, чутка? Ну, молодец. Ой, ты, Милусик. Где была, что делала? Рассказывай. Будь здорова, Милусь. Будь здорова. О, этот деловой копатель. Деловой, деловой. Все такие деловые. Прям куда деваться, да? Вигугусик. Вигугусик. Красивый мордусик. Ну все, понеслись они. Гулять, а я что-то в шортах вышла, мне прохладненько. Милоська, сейчас заруют эти маленькие пакостники, да? Ой, Фионка, ты не замерзла у меня? Я в шортах вышла и замерзла. Тихий немного, мне кажется, озябли. Все, пойдем домой, шпицульков оставляем и пойдем домой, да? Да, пойдемте домой, пойдемте греться. Пойдемте греться. Да, мы всем желаем хорошего настроения, замечательного дня. И хорошей, конечно, погоды. Но главное, весны в душе.